Вы сколько лет уже воюете? Ну, грубо говоря, 6 с копейками лет. Были ранения? Конечно, были. Расскажите? Ну, потерял ногу в 19 году, то есть на протезе хожу. Мина взрывная травма. Вот здесь под Донцом взорвался на противопехотной мине. Левая нога, левый глаз ушел. Потом вследствие ДРГ в 2020 году в мае месяце была заминирована вот здесь верхняя дорога. Наша дорога жизни, она называлась. По ней возили продукты, обоз. Я взорвался на КамАЗе на танковых минах. Также поносило осколочное ранение в руку было, район желобка. Ну и немножечко контузии, это само собой. А почему вы вернулись обратно на фронт? А я ничего другого не умею больше. Почему? Потому что война, когда начиналась, мне было 16 лет. То есть я сам с города Краснодона, начался Изваринский котел. То есть, по сути, я патриот своей земли. Я где родился, там и пригодился, мне деваться некуда. И решил идти стезей воина. То есть. Как вы думаете, война еще долго будет? Ну, хотелось бы, чтобы она закончилась уже поскорее. Почему? Потому что уже устали от этого всего. То есть, тоже жены, дети, там, семьи у всех там. Как бы по домам носиться, надо же там заниматься своими делами домашними, а мы здесь сидим в окопах. А чем бы вы занимались, наступи мир? В мирное время? Да я не знаю, я продолжал бы карьеру военного и продолжал бы служить бы в армии, насколько мне это позволит. У вас есть семья? Ну, мать есть, сестра есть, девушка есть. Как ее зовут? Елена. Планируете жениться? Ну, я рановато еще, да. Почему? Ну, потому что работа у меня не постоянная такая, что постоянно командировки, разъезды, как бы. Одному Богу известно, что завтра будет.